В Ізмаїлі проходить фестиваль Молодь обирає здоров'я. Фінальний етап фестивалю відбувся 28 листопада в Палаці культури імені Шевченка. Цього року фестиваль святкує свій 10-річний ювілей. Він зібрав багато почесних гостей, директорів шкіл, учнів та переможців минулих років. Подробиці про перебіг фестивалю та його результати дивіться у наступному сюжеті. Ежегодный фестиваль «Молодежь выбирает здоровье» прошел в Измаиле. Это уже 10-й юбилейный фестиваль. Состоял он из двух этапов. 19 ноября на базе Центра внешкольной работы и детского творчества прошел круглый стол, в ходе которого были подведены итоги первого этапа. Мы не просто соперники, мы все друзья. Мы всеми, всей командой дружим, дружим с другими командами, мы общаемся, получаем, получаем новые знания. Узнаем интересную информацию. Первый этап включал в себя отборочный тур, викторину, фотоконкурс и конкурс визиток. Каждая гидбригада раскрыла выбранные школой темы: о войне, насилии, эмоциональном здоровье. Это проблемы в семье, отношения родителей, когда бросают детей. Это употребление разных наркотических веществ, это депрессивное состояние, некоторые даже приводящие до суицида. Молодежь в наше время очень мало заботится о своем здоровье. Поэтому важно доносить до людей не только физи чтобы они берегли физически физическое здоровье. Важно, чтобы они берегли внутреннее здоровье, свой дух, свою веру, надежду, любовь. Тайным голосованием были определены победители фотоконкурса и конкурса визиток. В фотоконкурсе первое место заняла школа номер семь. В конкурсе видеовизиток «Наш фестиваль вчера, сегодня, завтра» победителями стали школа номер одиннадцать и политехнический лицей. В викторине первое общекомандное место завоевала школа номер один. В финал прошли команды школ номер один, три, шесть, семь, девять, десять и политехнический лицей. Мы должны объяснить тем людям, которые еще не до конца понимают, как нужно вести свою жизнь, что нужно делать, как поступать. Мы должны просто уметь их... Подтолкнуть на правильный путь, чтобы они нашли свою дорогу в жизни. Самая яркая часть фестиваля состоялась во дворце культуры имени Тараса Шевченко. Как всегда, праздник собрал полный зал зрителей. Присутствовали представители городской власти, директора школ, команды поддержки, победители фестивалей прошлых лет. Начался фестиваль флешмобом с участием всех команд. Фестиваль в Измаиле проходит масштабно. Только в нашем городе финал проходит во Дворце культуры. За 10 лет фестиваль достиг больших высот. Я хочу всем сказать огромное спасибо участникам, родителям, директорам школ, работникам Центра межшкольной работы, лично координатору программы «Равный-равному» Татьяне Игнатьевне Помазан за ту работу, которую E За свой многолетний вклад в воспитание здоровой молодежи Измаила грамоту от имени городского головы получила директор Одесского валиологического центра Людмила Иосифовна Волкова. Она, в свою очередь, вручила грамоты всем, кто на протяжении 10 лет поддерживал фестиваль и способствовал распространению информации о здоровом образе жизни. Коллективу Измаильского телевидения также была вручена благодарность за освещение мероприятий в рамках фестиваля. Обстановка фестиваля была по-семейному теплой. Активные, жизнерадостные ребята в ярких выступлениях говорили о том, что быть здоровым – это модно. В итоге первое место в фестивале «Молодежь выбирает здоровье» разделили школа номер 6 и политехнический лицей. Второе место получили школа номер 9 и школа номер 3, а третье заняли команды школ номер 1, 7 и 10. Анастасия Грекова, Юрий Слободян и Денис Куций. Местные новости. Это были на сегодня. Мы дякуємо вам за увагу. До побачення.